Тебе, Господи, единому благому и непамятозлобному исповедую грехи мои. Тебе припадаю, вопия недостойны. Согреши, Господи, согреши, и несем достоин воззреть на высоту небесную от множества неправд моих. Но, Господи мой, Господи, даруй слезы умиления, единой блажей и милостивой. Я куда имя Тя умолю, очиститеся прежде конца от всякого греха. Страшно бы и грозно место имам пройти, тело разлучився. И множеством мрачное, бесчеловечное демонов срящит, и никто же в помощь спутствуя или избавляя. Тем припадаю Твоей благости, не предашь обидящим меня, нежеды похвалятся у мне врази мои, благие Господи. Нежеды рекут в руки наши пришелые сии нам преданные сии. Ни, Господи, не забудь щедрот Твоих, и не воздашь мне по беззаконию моим, и не отврати лица Твоего от меня. Но Ты, Господи, накажи меня обочи милостью и щедротами, враг же мой да не возрадуется во мне. Но угаси его на мя прещение, и все упраздни его действо, и дашь мне к Тебе путь неукорный, благий Господи. Занежай согрешив, не прибегов ко иному врачу, и не прострох руки мои, як Богу чуждему. Не отрени ума моления моего, но услыши мя Твоею благостью, и утверди мое сердце страхом Твоим. И да будет благодать Твоя на мне, Господи, яко огонь попаляя нечистый во мне помыслы. Ты боиси, Господи, свет паче всякого света, радость паче всякие радости, упокоение паче всякого упокоения, жизнь истинная и спасение пребывающее во веки веков. Аминь.